Всіх вітаю, друзі! Сьогодні будемо грати в гру під назвою No I'm not a Human. Ця гра дуже розповсюджена в Тік-Токі, Ютубі, Ютуб Шортс, взагалі скрізь. Будемо дивитися, що вона себе представляє по графіки. Я вроді скачав демо-версію. Вау, графіка красива. Так, що тут відкриваємо. Привіт, сусіди! Давно не бачилися, як життя. Так. О, пропустимо вступлення. Да, возможно. я укривався в пабі, но мене просто вигнали. За що? Це кожен віддержує мій темперамент. Ну я не біжаю нікого, не подумай просто. Точно сам голосом, розумієш. Що думаєш, пустяш? Виглядають він як гость чест. Свої проблеми буде? Що ти називаєш проблема? так прочитал действует драки противные мы спешаем новый обиду сегодня выпить Випити поесть я люблю люблю поговорити. в пригодне на там настроении за проблем покажешь все нормально Чому тебе виперли з прошлого біжища? Чому ти думаєш, що тут буде по-другому это я буду лучше як воно то. Написано из-за того, что мы не переводить будет дольше, чем просто так читать. А что мне? Сдохнуть под солнцем теперь? Не, я думаю. Не, я думаю, Мне такого не, не интересно. Покажи еще поищу, с кем поговорить и на какую тему. Ты не впустишь. Повезет в другом месте. Если в этом новом мире остались везения и не вблюдки. Давай О, не, нормальный. Спасибо. Доверия к людям сейчас не больше монеты. Нейтральная earth... гость. Здравствуйте. Извините, что так поздно, днем как-то жарко по телевизору говорили, что лучше не выходить, при солнце. Не найдется ли у вас местечко для меня? То -то... М -м, я жила поближе к городу. Там, конечно, асфальт нагревается очень слабо. Generally... Я вообще кассиром работала когда-то, сейчас уже нет. Меня уволили с работы как-то не поздно. С работы как-то не Я, их, наверное, не впущу сразу из-за того, что... такой радостный зла бы повсюду и так не хватает и так хватает сейчас очень простые времена надо... mm -hmm. Mm -hmm. я не знаю честно його че пускать я думаю нет. Давай подъемся. Вдалеке стоит дом соседа. Что сейчас гостит у вас? Окна. Я прочитал. День пива. Вы видите, как за окном у поля время несколько подростков. Они беззаботно сидят и о чем-то болтают, не обращая на вас внимания. Ну, короче, жируха, пацанчики, девка. не смотрю. Mm -hmm. Я люблю спать со стороны Я люблю да. Пропускаем ночь. Будем сейчас давиться так. Добрый день, эфирные новости. Активно солнце не снижается, а уровень преступлений незначительно вырос. За последними данными числа убийств за последнюю ночь превысило среднесуточные, показатели В смысле среднесуточные. То есть у них была норма убийства Эксперты полагают, что это связано с появлением гостей и ростом тревоги в обществе. Теперь переходим к минуту. нашей студии только что поступило срочное сообщение о контактах с гостями. Очевидцы описывают их как существие, мотивирующих внешность и облик человека. Просим у вас избегать контактов с гостями из одного случая удалось выявить признаки их существ. Это идеально белый зуб. доказательными случаями можно считать присутствие с, с одним угу. <свеч> У кого крови зубы, нормальные, в кого идеальные. Ну, то есть, значит, уроды нормальные, а красивее цели. Так. Да, ты что-то хотел? Мне надо тебя проверить. Что ты такое Они не белые, они желтые и не идеальные. Жеки? Вот, вот это я урод лучше работает памятно напоминает о хороших времен а это, типа сейва Что Шоу, здравствуйте доставка еды форест взять заказ вот ваш заказ кофе хорошего дня ой то есть ночью извините еще не привет. Так, здрасте. Привет, наверное, если так будет удобнее. Это твой, то есть ваш дом. Да, мой дом. Мне, короче, неловко, но вы могли бы меня вкусить, чтобы порождать следующий день. Я уже снова валился, но так, и не смогла найти подвал. Или подвала, или много огромного места. Родители твои. Да? да? хрен хрень знают. Дома, наверное, где еще быть. А можете хоть сами стали? плохо. А? Меня еще мама очень любила, она солнышко же, не, нежный сам. Еще и, есть еще и такое интересное развитие событий. Но мне как-то пофиг. Я тут, я, я тут, и мне не ним Боже. Ты же не сможешь оставить маленькую девочку одну а под жарящим солнцем и звездами. Ну, Как монолиз чесно, выглядит. Надеюсь, не на гості. Все, стой, спробуй, не наверное. Вау! Який красиво выйдет! Помочь! Пустите меня поддохнуть. Раньше у меня було 5 дітей, остались вот подпуску Я не знаю уже, ходя что искать, мне бы только хорошо приспать. куда остальные дети делись? Я не знаю, может их отец забрал, хочу завтра дойти до до, до до, его дома, но уже просто не могу. Конечно нет, ладно, главное, главное найти детей. Ну, По-любому на гость. Чувак, сразу скажу, что мне жар не страшно, но я все равно я у тебя найти покой. Тогда. Это больше не важно. Ты же спрашиваешь, не после. Нет, я не могу. Только о чем я бы попросил тебя попозже. Я пока не уверен. С тебе Нет. Ты можешь меня не впускать. Я просто пойду дальше. Не буду умолять или докучать. Ну, зайди. Спасибо. Из кого у вас много, но мне подойдет. Нет, смертью кого-то убили в смысле не пропустила в смысле смертью да. не нашего чубрика убили лежа с до дотла тела подростка. Кажется, они пролежали здесь везде Опа! Ну, это точно гость спускать не буду, по-любому. Привет! Что надо? Просторный дом. Мне нравится. Не оружие. Это отлично. Все, что мне совесть совет, я бы заел из зубами, да? Скажи, ты дома один? А что а сказать, если сказать я один? Не, я не один. Сегодня тебе повезло. Боже, это то улица. Я слышу, как кто-то шепчется в твоей комнате. кто знает, что будет еще раз несколько дней. он хотел вообще типа. Я один и все. О боже, и карлик. Снова встретились. В смысле снова? Я помню, что в прошлый раз было по-другому. Мы живем. Хм, странно. Не знаю, как объяснить. Мне хочется начать наше общение с одной активностью. Погадаешь мне по книге? Как страницу открыть? Открой конце, открой просто в середине. Давай где-то в... в начале. Мертвый придет и скажет, и ему не поверит. Надо же. Это все еще актуально. Хотя сейчас это и не удивительно. Что это значит? Это надо хорошо обдумать. Если у тебя самого мысли на этот счет? На самом деле, мне прошел сказать тебе кое-что. Через некоторое время произойдут такие действия, тебе нужно быть готовым. Я понимаю, звучит странно, но тебе нужно посетить персону с кутом. Точно знаю, что это тебе поможет. А пока я подумаю над назначением твоего выбора они... Лысый. зоны для людей с потенциальными опасными статусами потенциальными. Также качая выявил новый признак гостям в результате экспериментов с задержкой. Что это за ним вообще? О, да, да, ти? не понял. Кажи тут душно. Вы же вы же приходили с ребенком. Похоже, шведец уже выговорился. так о-о-о весь утра солдат корыторы был здесь вчера у него Свид на дороге улыбается. У него в руке чата оторванная голова в каске. Это голова солдата, засывший на лице гримаса ужаса. Интересно, чего он больше испугался? Бледного гостя или неминуемой кончины? Хрена себе. А это отец, наверное? То что, типа, вот это бледный? Доброй ночи. Я из бригады КЧС, обходим ваш двор район. Ты пришел один? Нет, конечно. Наша бригада разбилась на несколько небольших групп, чтобы охватить больше двух. Думаю, Ваши разговор нет времени не займет. Как ты будешь помогать нам? Первым делом мы собираем данные и отправим их руководство. Дальше они выработают алгоритм действий. Вам сейчас нужно вопросы с вами спокойствие. Что дальше? Я возьму одного человека. Мы соберем анализы, чтобы убедиться, что с человеком все хорошо. Стоп, кстати. Интересно, а что будет, если у нас никого не будет? Проверим, человек ли конечно. Я просто ждать чего-то? Да, когда у нас будет вся информация, мы выйдем на инструкцию. Не стоит сейчас волноваться. Мы забираем одного человека, постараемся вернуть как можно скорее. Вот так уже лучше. Ой, здравствуйте, мы же ищем без... Безопасную местечку. Вы не будете против, если что он ближе у остальных кубоков к Не знаю, не могу это объяснить. А. Большом, большой дом от Тшибе, соседи на расстоянии, шансы, что придет какой-нибудь вот явно не Чуть-чуть, чуть-чуть грустно. Здрасте. Пустите меня. У тебя истерика? Я не, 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 я не, не знаю, что мне делать. Люди. А, убили ли пап... папу? Папа, кто это сделал? К нам пришел гость, они сидели у нас. Папа о чем-то говорил с ним. А потом они его убили. А наш дом теперь горит. Проходы, я мне места нет. Ой, семейная пара тут. А я только там хочу. Ну хочу там. Там вроде папа сидел, мне рассказывал, хочу к папе. Папа-папочка. Мэй. А. Не стукай. То есть нас кутом. тому привет. Ты дверь открываешь? Что тебе нужно? Ящик пива, тумбочка, укорок. Не знаю. Не знаю. Что что хочешь, что и делай. Что и дай. Дверь открываешь, нет? Мне сказали сюда идти, я уйду. Ты нашла мой дом. Город, видишь? Я там жила. Твой дом увидела, увидела и прошла. У тебя, а у тебя не жалко. Ты мне напоминаешь одного человека. Ну, хорошо, что дальше? Напомнила про него и что? Странная фраза. Покажи, что это человек. У меня две руки, две ноги, одна голова. Этого мало. Я, я весь твой тест а прошла. Закрываешь, нет? Ну давай за котиками, именно. Будь как дома. поем, котик, будешь меня тут развлекать, да? Ну давай, ты сейчас будем заканчивать. Добрий день, в ефірі новості. В зв'язі з ростом числа граждан з признаками гостяки ЧС прийняли нові міри. Сьогоднішнього дня во всіх великих городах вводиться карантинний режим. Запрещено покидати города і ближайшее поселення. Просим вас воздержатися від проїздок за предел вашого населеного пункту. Кроме того, КЧС озвучили новий признак – подмішки без волос. Як сообщає КЧС, признак зв'язаний з тим, що у вас є нет волос по покрову в цьому місці. тебе чего надо проверить Ну убедись в чем не Давай давай подлых це волосы чистой це, типа це, типа гости будут так закрываться что типа стралы сквозь волосы Ага, ну давай нападай. Этого и нужно было, правда? Я не думала, что ты будешь в таких потому что ты вот, ну, не Нет, Да не, ой, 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 лучше спать. Просідаю. Так, ну що, давайте заканчувати. Всім велике дякую за те, що подивилися моє відео. Гарного дня, вечора, ночі ж, коли ви там дивитесь. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. А ще пишіть в коментарі, що треба буде робити. Я вас вислухаю. E going seus comentários, a comment a série. Obrigado.